выпустите нас. Марин, развяжи веревки, я попытаюсь позвонить 911. Вот вы и попались. Теперь вы у меня в заложниках. Слышал, он сказал заложниках. Он запнулся. Заложника. Слушай, он так на твоего бывшего похож? Ага, нарцисс конченый. Нарц еще тот. Заткнитесь. Вы просто еще не понимаете, во что вы вляпались. Мы увезем вас за границу. Че, серьезно? Он гонит сейчас? Слушай, а если реально он с нами что-то сделает? Марин, ты гонишь? Нас запугивает чел в зауженных джинсах. Ну серьезно, посмотри. Ару. Но кольца у него на руке нет, кстати. Че, думаешь, перспективный, а, Зай? Твое мнение? Ну типа мошенник, по-любому бабки есть, скажи. Ты такая находчивая. Зря вы смеетесь. Мы заберем у вас паспорта. А нам какая разница, нам загранпаспорта не выдают. У этой пичихи 10 микрозаймов. А у тебя 20. Завались. Бичих тупая. Моя.